самый новый получается. Да. В смысле самый новый? Самый Самый маленький. малой. А, Блядь, понятно. ну без вспышки. Ох, нихуя Давай себе. без вспышки. Нахуй вспышка. Ох, ебать. Чё там? Кумарит-то как жестко. Вот это атмосфера, я прям не могу. Ну, рад, что нравится. А чё с камерой? Пиздай. Чё, пиздай? Фу. Так. Ладно, смотрю, блядь. совсем нахуй, сука. Я уже набухал. Ну, вот так вот. Ну, неплохо. Блядь, нахуй ты фонарик? В чем Как говорим? судьба была? Нет. А, дай фонарь, дай фонарь. Мелкий шалит. Топором играешь. Да, как отхуярить тебе полконечности. Мелкий. Чё? Я тебя не называл мелким. Как, блядь, сейчас пиздану тебе по руке, Я сказал, нахуй. почему мелкий? Он не мелкий. Похуй, пусть просто кумарится где-нибудь и все. Пусть сам существует, блядь. Пусть сами типа заходят, донатят. Погнали, блядь, за дровами хули. Да, ну, Всё равно ты возьми просто сидишь. фонарик. Влад, погнали. Да со там мной. дохуя дров. Погнали. Да нормально, Влад, иди Влад, сходи. погнали. Иди. Пойдем. Идем со мной. Ну Нет. иди с Да, ним, блядь, я не пожалуйста. хочу один. Ладно. Ну я так чисто на фоне стою. Лопату. Вау! Вау! Ебать, ебать. Спокойно. Может, ты первый, нет, ты, блядь. Там боятся они. Боятся. А выйти из строя сейчас. Фонарик. Да, мелкий боится. Бля, кстати, забыл это. Спасибо, что сидишь. Приятно очень, что зашла и сидишь. А ты как вообще меня нашла? Почему ты решила зайти вообще сюда? Там привидение хуй. Фонарик. На России фонарик канал. Ты еще будешь кого-то? Конечно. Мы будем тут походу. Блядь. Кумар произошел. Какой канал? Ай, ладно, похуй. Ты офнул? Да. Да, блядь, у меня интернет 100. Да. Ну. Да, нелепо. Надо порезать.